Всем привет! Приготовила я, значит, вот такой ужин моим цыпочкам. Меленько порезала цибульку, укропчик, яичко они что у меня не хотят есть. Ну, буду давать им то, что они хотят. Помимо, конечно, зелени, я им даю мешанку, то бишь стартовый корм с пшеном можно там любую крупу, можно кукурузку, можно эту пшеничку, ячку. Если у вас не мая старта, можно чисто делать мешанку из круп. Кукурузна, пшонна, ячна, пшенична. Вот такого намешали. Вот, и давайте все вместе. Ну и, естественно, баловать и вот такими вкусняшками. Цим э, лучком, зеленью, яичком. Сейчас я вам покажу, как они у это полюбляют есть. Ось я їх розсоєнила в дві коробки, тому що одна для них маленька. От. Вже повигрібали корм, постелила. Це їх на ніч збираю. Утром вони в мене на, на вулиці цілий день, бо тепло їм замечательно. От. А ще якби на ніч собираю. У нас там є, в принципі, на вулиці домик для них. Ну, це вже трошечки постарше. Зараз я ще їх на ніч Гляньте, який Свинючки. Это у нас тут мастер грей И вот эти красненькие редбро. Вот. Их тут у меня 30 штук. Но уже минус один. По каким-то непонятным обстоятельствам, конечно. Не знаю, что случилось. Вот. вот так вот они у меня тут ночуют. Тут лампочка им светит. Тепленько в хате. Потому что в сарае опасно спадать. Вот, дивиться. Сейчас я буду их кормить зеленью. На яйцо он, в принципе, вообще никак не реагирует. Сейчас покажу, как я им даю зеленушку. Девица. Раз, два, три. Истерика. Просто. Конечно, они постарше станут, в итоге. Я их переселю в домик. И будут они спать на улице. Ну, в домику и в загородочке. Вот так, гляньте. Попозже их попою. Воду я им тут не оставляю на постоянной основе. Я их целый, целый день они пьют. Вот сейчас они покушают. И перед вечером, перед ночью я их попою. Ну, теперь покормлю. Попою и забираю, потому что они там... О, гляньте, истерика. Потому что они вот там топчутся в той воде, потом все мокро. Зачем оно мне надо? И им некомфортно, и холодно. Зеленушку люблю. Днем я им не даю, потому что на травке у меня днем на шпарише. А на ночь я им их балую зеленушкой. Вот так вот. Мастер грейки мои. Ти кушает. И тут кушает. Ой, насыпала. Ти куда насыпала? Ой, цыпленок в укропе. он будет лазать, жевать. Чуть-чуть попозже я а налью им водичкой. Попою их на ночи, и все. И дело с концом. Но этим больше все Вообще, конечно, тут смотрю, что два чахлика. Что-то непонятно, как что не ездить их, конечно, сейчас еще распишу рост, рост, перьев. Когда перья растут, он тоже может себя не дуже хорошо чувствовать. Дивлюсь, какие-то какие-то Все, какие-то чахлик не умирающий. Что с тобой? Эй! Так вроде нормально. Наверное, спать ребенок хочет. Вот. В общем, вот так вот. дальше. далі. Мені кажется, після першого відео вони в принципі подросли. Пройшла неделька почти. Нет. Мені кажется, вроде підросли. Так що отак от будем расти дальше.